на пошлепке босоножки спешат на пляж к морской волне. А на газоне мирно кошки лежат довольные вполне. Смотрю на них, не шевельнутся, не дернут ухом ни хвостом. Стоит в теньке поту и блюдце с давно прокисшим молоком. В коробку из-под доширака насыпан вискас от души. Замечу, ни одна собака его похитить не спешит. Собака напритвердо знаю, не привечают, как мурлык. Не переносит утром лая тот, кто на юге отдыхает. Ночами погулять привык, собак тут быстро урезонят. Чтоб воцарились гладь и тишь, в Анапе кошки верхом водят. Хозяйки всех дворов и крыш, приду домой, съем булку с чаем, прилягу сонный на топчан. Мой вывод прост и не случайен, да любят кошек анапчане, а кошки любят анапчан.